за счет чего морда собаки нравится человеку больше, чем морда волка. Мимические мышцы волков и собак очень похожи, однако одна из них у собак развита гораздо сильнее. А именно та, которая отвечает за поднимание внутренней части брови. Ученые предполагают, что повлиявшая на это мутация могла стать важной частью одомашнивания собак людьми в далеком прошлом. При поднимании бровей глаза собак становятся больше, как у ребенка, что нравится людям, а еще такое движение имитирует мимику огорченного человека, вызывая желание позаботиться о четвероновом друге.